Грей за орехами. Что будем делать сегодня? Паять разъем. Самое удивительное, что это будет делать женщина, Да, это буду которая делать я. нифига в этом не шарит. Буду пробовать делать. Так, смотри, у тебя есть что, флюс? Маша, флюс? Флюс у меня есть, мажем. Ну, вам чтобы видно было, ладно. Разъем на материнке ноутбук. Да. А и оператор что молчит? Вот так мажем. Оператор снимает. Мажем вот так. Ага. Ну, еще чуть-чуть. Хватит, Хватит. паяльник берешь? Паяльник это... Нет, сплав розе. Да, точно. Да, может быстрее отпаяется. Розочку одну возьмем. Оператор будет ржать. Да. Не, ну надо нам только, все высыпалось, ну не важно. Одну только нам надо взять пинцетами. Да зачем рукой ложить? Мне удобно пинцетами. Ты что, много пинцетов, что теперь паяльник? Паяльник берем. Ну, вот так. Вот сейчас посмотрим, сможет это сделать любой человек, особенно женщина. Так. Дави сильнее, не бойся, это тебе не это. Вот. Перемещай на другой контакт. Побольше возьми, побольше. А дым. В принципе, он сейчас и так вылетит, разъем. Да? Скорее всего. Поднимай материнку и поднимай разъем. Нет. Не вылетает. Ну, мы еще чуть-чуть погреем. Ага. Вот так подавим. Хватит. А теперь вот так возьми, вот так раз, и он вылетел. Он вылетел. Круто, да? Ты не ожидала даже. Красивый, видите, какой красивый? Вместе с моими ногтями красивыми. Теперь будешь отсасывать, давай. Теперь Женщина берем умеет? вот такой. Да, отсос. Не получилось. Не получилось. Сильнее. И еще раз. Да, я сделаю. Все, Вот, получилось. Ты грей его сначала, грей, феном. Тот взяли мы. Да. Вот этот возьмем. Не в ту руку взяли. Вот сюда возьмем. Подожди, сначала нагрей, дай-ка эту фигню, она у тебя забилась. Вот так греем. Поплыло там. Что-то. Жир, наверное, На, поплыл. отсасывай. Его вот так убираем, на него ставим. Нажимай. Все, дырка есть. Все, перезарядить надо. Не надо, у тебя 3 дырки уже. Точно? Все. Вставляй разъем. Вот так убираем. Пока мись. Да, Так, надо поднимаем. перевернуть. Смотрим. И желательно в дырочку надо попасть. Дави, не бойся. Попали. Дави посильнее. Сильно давлю. Вот. Ну все, теперь запаивай. Вот стоит. Все, флюс, Маша. Крепко стоит флюс. Это вот этот жир. Это жир, да. Вот для тебя это жир. Вот так мажем. Сильнее дави, не бойся. Его Ну, много не бывает. Первый раз делаю. Ага. Все. Паяльник канифолии дальше. Вот это, наверное, вот это. Да. Отваливается. Какая канифоль? Припой, в смысле. Бери паяльник. Сюда ложим. Потому что он так не приплывает. Оператор тут мешается. Вот так ложим. Рукой. И сильно дави. Ну как сильно? Ну не сильно. Ну все, еще чуть-чуть. Хотя ты делаешь, что я тебя учу-то. Мастер 5-го разряда. Да. И это делает женщина. О, прилипла, да? Нет, О, отлиплась я. отлично. Еще чуть-чуть. Все. Ну, еще чуть-чуть. Все, дырочка какая-то получилась там. Нормально. Шариковая дырочка получилась. Итог видео какой? Алюха. Видите? Разъем может поменять даже женщина. Все держится. Все нормально. Все, эксперимент удался. Все держится.